Короче, болгарку жалко уже так сильно стягивать, чтобы она не уходила. Уходит немного, когда давить начинаешь. Ну, а не давить как-то, ну как ты будешь пилить, не давить, ебаная жизнь. Короче, надо теперь как-то площадь увеличивать, чтобы она, хуй знает, еще легче ходила или наоборот. Сейчас посмотрим. Хрен ли нам. Нормально ее так зажало. Ага. Хуй, не влезет тут 2 по 3. Ну, нужно что-то решать. Птичку жалко будет. Нельзя с ней так. А хули делать?